В Подмосковье начнут вычислять тех, кто разводит костер с помощью ИИ. Система отслеживания, запущенная в Московской области, поможет выявлять граждан, занимающихся разведением огня на территории лесничеств и других запрещенных мест. Система автоматически определяет новых абонентов, находящихся на одном месте более 15 минут, и передает информацию дежурному диспетчеру. Лесники смогут быстро обнаружить отдыхающих, занимающихся разведением огня в запрещенных зонах.